С вами Макс. Накрыли мы крышу, короче, остались вот эти, ветровички. Сейчас покажу как. Здесь будут ворота выше, шире делаться. Вот такой у нас вид крыши получается. По сравнению с тем, что было, с вот этой всей хуйней хлама, блядь, мусора. Короче, сейчас покажу, как у нас получилось. Сразу и потолочек, и крышу. Тут потом зашьется и будет смотреться охуенно. Сейчас покажу, как он сверху смотрится. Не знаю, достал. Должно быть видно. Под каждый гвоздь резиночка. Все четенько. По сравнению с тем, что было, что тут не было даже основания на что ложить. Получилось прикольно.